Ребята, всем привет, с вами Андреевка Лайф. Сегодня мы готовим вкусный десерт, мы готовим пахлаву. Этим рецептом с нами поделилась Нина, наш друг из Костромы. Нина, привет и спасибо еще раз за рецепт такой. Получается пахлава очень вкусный, понравился как и сам процесс, он в принципе не сложный, так и результат. Давайте смотрим ингредиенты. Нам понадобится тесто фила, грецкие орехи, сливочное масло, сахар коричневый, у нас в принципе можете взять любой, корица. Это нужно нам для начинки. Теперь смотрим, что нам нужно для сиропа. Вода обычная, мед, опять же сахар коричневый, опять же корица. Приступаем. Первым делом нам нужно растопить сливочное масло. Включаем плитку. А теперь, пока масло растапливается, нам нужно измельчить в блендере грецкие орехи. Смотрите, часть я оставляю, немножко, но здесь сколько грамм? 40-50. Смотрите, масло тоже у нас готово. Все, выключаем. Продолжаем дальше. Отправляем сюда сахар, сюда же отправляем нашу корицу. Все это перемешиваем. Это вот наша начинка. Ребята, приступаем к формированию. Разворачиваем наше тесто, оно очень тонкое. Теперь вот так. Ребята, смотрите, убираем вот сюда на противень, чтобы удобно было нам. Один лист берем аккуратненько, кладем. А смотрите, а вот это оставшееся тесто, вот прям полотенцем влажным накрываем, чтобы тесто наше не сохло. Приступаем. Берем кисточку, обмакиваем и половину нашего теста смазываем маслом. Пополам складываем, разравниваем и теперь сверху тоже маслом смазываем. Прям берем две такие с горкой прям ложки начинки нашей, даже чуть-чуть. И аккуратненько надо все это разровнять. Ребята, теперь сворачиваем, вот начиная отсюда в трубочку. И эту трубочку, смотрите, укладываем в форму. Форму нам тоже надо смазать предварительно сливочным маслом. И также продолжаем в таком духе дальше. Сверху обязательно опять смазываем оставшимся маслом. Духовка у нас уже готова. 200 градусов разогрета. Сейчас будем ставить на 20 минут. Ребята, в общем, ставим в духовку, как я уже сказал, на 20 минут 200 градусов. А в это время будем заниматься сиропом, приготовлением сиропа. Ребята, и снова включаем плитку нашу, вливаем в сотейник водички, отправляем сюда же сахар и размешиваем. Ждем, пока растворится. Ну и, соответственно, как только закипит, будем снимать. Ребята, сахар растворился. Отправляем сюда же корицу. Тоже размешиваем. И, как я уже сказал, ждем закипания. Все закипело, снимаем. Сейчас буквально стынет пару минут и будем мед добавлять. Добавляем мед. Ну и мешаем до полного растворения меда. Это и будет наш сироп. Наш сироп готов. Он потом по мере остывания будет густеть. Но мы должны за это время успеть полить нашу пахлаву. Так что увидимся. Скоро будем вынимать. Ребята, посмотрите, какая прекрасная у нас пахлава. Трубочки, вернее, пока еще. Теперь нам нужно их разрезать на равные части, на порционные, так скажем. Я думаю, будем резать каждую на 4 части. Ну и теперь поливаем нашим сиропом.
везде, чтобы вот в разрезах пропиталось, сверху, чтобы пропиталось. Теперь берем и вот так надо, чтобы везде попало. Обязательно в разрезы, чтобы все пропитались. Ну что, у нас сироп впитается, остатки вот, да, которые вы видите. И теперь сверху посыпаем как украшение оставшимся грецким орехом. Это у нас который остался в блендере, то есть он без сахара, без корицы. Ребята, в таком виде пахлаву оставляем на 1 час. Она за это время успеет пропитаться, остыть. И будем пробовать. Увидимся. Ну что, настал тот долгожданный момент, когда можно попробовать. Все остыло, ребята. Все пропиталось. Смотрите вот. Ну что, пробуем. Ребята, сверху хрустящее, внутри все пропитано, прямо нет слов. Получилось не хуже, чем Нина делает. Спасибо ей большое еще раз. Очень вкусно. Не знаю, принесли бы мне откуда-то, допустим, из Турции, привезли бы из Греции там, или еще откуда-то, я бы, честно говоря, даже не понял, что это можно, что это сделано дома. Очень, в принципе, быстро делается, несложно. Я сам думал, что это, сложно все, а оказалось, что вообще, вы сами видели. Ребята, в общем, делайте, очень вкусно, рекомендую. Вот, еще раз напоминаю, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии, будем очень рады. А мы с вами прощаемся на неделю, как обычно. Всем здоровья, всем пока.